Ребят, всем привет! Меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. Сегодня суббота, 26 число, мы приехали на новый объект, как я и говорил. У нас есть плавающие и клиенты, и есть заказы, которые немножко отодвигаются. И это тот самый случай с этим объектом. Вот. Мы здесь будем делать и черновой камин под отделку в очень интересном стиле. А стиль и называется стиль шале. Вот. Давайте вместе с вами пройдем. Я вот взял с собой такой тройничок 250. Сейчас эти переодевается в своей машине, потому что здесь пока прохладно. Вот. Открыли дверки, аккуратненько заходим. Так, сейчас все, сами захлопнулись. Здесь мы уже привезли некоторые материалы. Это от печного центра. Это керамическое полотно. Это дверца Амелия, Польша, самая большая. Это будут у нас переходники. Ну, не переходники, а сами гильзы, которые будут ставиться в стену. Также кирпич. Интересный такой ручной формовки. Он будет ложиться на передний подоконник и на перемычку над камином. Здесь мы еще ничего не прибирали. Ждем материалы. Здесь будет стоять вот камин. Тут, получается, у нас будет идти сама труба. Сейчас мы с Эдиком, я съезжу, куплю пленочку. Вот сейчас мы тут все завесим. И по стене то же самое сделаем. И вот здесь все утеплим, чтобы нам уже было здесь тепло лучше работать. Вы спросите, почему мы не приехали после Нового года. Ребят, сейчас, получается, мы привезли часть материалов. Так как ребята с печного центра уходят с 28 числа в отпуск и до 10 января будут отдыхать. Вот. А за то время, пока и некоторые компании и магазины будут отдыхать, мы с этим сделаем этот камин. Также мы привезли огнеупорный кирпичик. Сейчас я дверки открою, потому что вот они немножко так подклинивают. Ждем сейчас еще материалы. Сейчас нам привезут горынский кирпич, кладочные смеси. Все, открыл. Кладочные смеси. И что нам еще привезут? Привезут еще универсал Вольтфор Плюс. Вот. Кирпич, это получается Ш5. Здесь вот выход трубы этой будет. Здесь потом планируется такая мини-барбекю, но я думаю, что вряд ли она здесь будет делаться, так как здесь стоит уже сама колонна. Тут думали делать это и барбекю, типа, может, какой-то мини-комплекс. Ну, возможно, и в будущем какой-то маленький легкий сделаю здесь. Здесь у нас получается труба в 2,5 кирпича на кирпич. Сейчас здесь положено, видите, на глину, ну, потом уже на шество. В этом доме, кто у тебя помнит, мы делали камин, вот, и пробивали те отверстия под вытяжку, чтобы дым от камина не засасывался в канал и не попадал в дом. Вот. И у нас вот такая еще маленькая проблемка, так как немножко дымоход находится ниже конька, и сам колпак где-то до 10 сантиметров от края крышки. Ну, мы с заказчиками решили всю трубу не гильзовать, а только сделаем сам отвод и переход в стене гильзованный. Заодно проверим, как будет тянуть. Так, конечно, тут планирую ставить и барбекю,
Если будет барбекю, то уже надо будет еще один ставить и тройник, и тогда уже целым гильзованным стволом поднимать вверх. Ну и заодно, если будет, в принципе, там тяга нормальная, этот колпак мы оставим, а если нет, то придется его снять. Ребята его переделают, поднимут ножки повыше, и еще плюсом есть и вентиляция. Наверное, ее тоже придется сверху глушить, ложить лист нержавейки и пробивать одно отверстие, чтобы этот дым не касался канал. Ждем сейчас машину, там пока нету ворот на соседнем участке. Машина проедет и сюда, и тут уже будем разгружать сам кирпичик. Уже пришел Эдик, он переоделся. Ну как, Эдик? Переоделся уже? Не холодно? Или холодно? Холодно. А ты думал здесь-то переодеваться? Я же тебе говорил, иди и в машину там же. Ну, плохо, что условий никаких нету. Ну, Заказчик. сейчас мы их будем делать, эти условия. Ну, у кого есть условия, а у кого нету. Если будет летом, то было и хорошо, да? Ну да. Вот. А если уже так сейчас, то еще, думаю, страшно. Сейчас мы утеплимся, все сделаем. И все. Главное, что будем двигаться, и думаю, что будет все хорошо. Ждем кирпич. Вот уже едет кирпич компании Юнистрой. Дима, если будешь это ролик смотреть, тебе привет. Вот. Смотри, как твои ребята рискуют, но риск, думаю, будет оправдан. Ну, сюда уже заезжала и машина. Сейчас осторожненько, сейчас как вальница. Тихонечко, тихонечко. Оп! И оставить сейчас эти, да. Эти подкрыльники или как-то. Ой, давай. О, все, нормально. Молодец. Справился. Нет. Привет. Там с этими моментами, видишь, не было того. А, не было? Привет. Я понял. Как новогоднее настроение? Пока не уволили. Пока не уволили. А что, уже пытаются или как? Нет. Пока нет. А новогодние подарки приготовили вам с компанией Юнистрой? Нет? Или дадут премию? Будет премия? Да, не знаю. Никто не знает. А так нам еще и помогать будет, да? И это из отдельно и платить надо будет? Нет, это просто что мы возили игры. Дима сегодня на блин. Он просто заболел, короче. Я понял, хорошо. Температура у него какая-то такая. Ага, ясно. Я тоже сейчас на камеру поставлю, буду вам помогать. Ну все, ребят, вот видите, нам привезли сейчас смесь такую складочную, ежик. Вот, и больше этих смесей не было. И взяли просто обычную ГПС, но это на первые взгляды. Ну и наш горынский кирпич и гидрозол на первый ряд. Сейчас мы уже и разгрузим все быстренько и поработаем. Все, оставайтесь с нами. Сколько там денег? 320 рублей. 320, да? 320. Все, ребят, чек как бы, все положено. Считаем. 320. И еще пятерочку вам это ее начает. За то, что помогли нам. Спасибо. Все. Все, до свидания. И вам спасибо тоже. Ну все, ребят, сейчас мы выгрузили этот и кирпичик с ребятами и рассчитали. Сейчас посмотрим, как они газуют. Все, сейчас там выйдут. Все, нормально. Пока еще на соседском участке нету ворот, то в принципе для нас это плюс. Чтобы нам и не таскать туда все материалы, то еще можно заехать сюда. Ну все. Сейчас я вот камеру возьму. Привезли наш горынский кирпичик. Правда, если будут смотреть представители завода горынского кирпича, вот много кирпича такого, ребята, пережженного. Ну, в принципе, для черновой кладки он пойдет. Привезли, как я вам уже ранее говорил, что ежик привезли,
универсал Flex Плюс, мы заказали 2 мешка, но на складе был 1. У меня еще дома в запасе есть где-то четверть пешочка. Привезли вот этой смеси цементно-песчаной. Здесь получается только цемент и песок. Это уже готово, чтобы нам не колотить. Сейчас мы с Эдиком уже размещаем первые виды. Будем и потихоньку делать. Наши заказчики где-то приедут где-то в 12 или в час, чтобы они уже и посмотрели, что мы тут делаем. Да, и кстати, сегодня у них выходной, и для этого мы также вышли и в субботу, чтобы все и подготовить, сделать, и чтобы они приехали и увидели уже в реальных и размерах, а не на проекте, как будет выглядеть их будущее. Ребят, мы на сегодня закончили. Как вы видели, мы вот привезли сам кирпичик, привезли смеси, положили нулевой ряд кирпича, это силикатный кирпич, опустили, вот у нас получается будет идти нос, где-то, вот видите, ребята, плюс-минус мы где-то опустили 3 сантиметра или 2,5, чуть ниже этой линии. Здесь ребята сделали правильно и положили пеноблок, чтобы не промерзало под окном и не выпадало в конденсат. Ну это я так, к слову, потому что я такое еще не видел. Обычно либо кирпичом закладывают, либо уже по фундаменту. Ну, в принципе, мы так у тебя-то сделали, все у нас получилось. Заказчики сегодня приехали и сказали, что будем гильзовать всю трубу полностью. Там неизвестно, когда будет делаться и барбекю. Чисто мы оставим сам тройник, и труба у нас будет полностью вся гильзована. Кто еще не видел у тебя такие интересные кирпичики? Вот. Это Бандер Санденс. Забыл, как им называется, я уже вам скинул в описании. Вот такие у нас трубы, мощные, 250. Сейчас вам и покажу, какой у нас будет стиль самого камина. Сейчас я найду, а вы пока смотрите за процессом. Сейчас, ребят, покажу, подождите. Так, секундочку. Вот сюда. Вот такой у нас будет стиль. Стиль это шале. Я думал, что это нарисовано в программе, но это получается будет такая интересная экспозиция самого камина. Вот он так выглядит. Вы можете ее набрать на YouTube стиль шале. Ну, в принципе, ребят, на этом будем заканчивать такой свой, думаю, интересный, но краткий ролик. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте писать комментарии, обязательно подписывайтесь на мой канал и также заходите в мои соцсети. Они будут и внизу в описании под видео. Все, ребят, всем пока и до новых встреч. До свидания. Эдик. Всем пока. До свидания. Замерз сегодня? Ну так, нет. Когда, ребят, двигаемся, мы не мерзнем. Но когда стоим, мы застываем. Все, пока.